Андрей Хохлов, песенка «Барашка». Никто не предложит барашку, окрошку, шашлык или кашку. Никто не предложит картошку, лепешку, ладошку, горошку. Ни пышки тебе, ни ватрушки, ни плюшки, ни черствой горбушки. Нет помощи гуманитарной и чуткости элементарной. Приходится мне самому щипать и глодать, что найду. Траву на лугу и кусты. Случается, что и цветы, боярышник, шишки, ромашки. Приходится кушать барашку, ведь если не съесть хоть немножко, останутся рожки да ножки. Но в сущности я не вредитель, а просто живу без родителей, бездомный скиталец, бродяга. Я сам до всего доходяга, бесхозный я весь, беззаботный, голодный и жутко свободный, настолько свободный, что страшно, уж лучше б я был бы домашним.